Всем доброго воскресного вечера. Кто смотрит нас сегодня, тому доброго воскресного вечера. Кто будет смотреть в записи, то доброго времени суток, когда вы посмотрите это в записи. Всех очень рад приветствовать. Вижу, число участников нашего сегодняшнего эфира растет. Всем друг другу помашем. Всем хорошего настроения, потому что сегодня у нас будет интересно, я думаю, для всех продолжение темы, как стать везунчиком, как стать везунчицей, да, но немножко в другом ракурсе. Сейчас я еще жду, пока присоединяются наши участники. Напишите, пожалуйста, хорошо ли видно и слышно. Я вот ваши смайлики и ваши ладони вижу очень хорошо. Да, кому привычнее обращение Азариган, всем Азариган. Кто у нас первый раз, может быть, на эфире и еще не знает этого слова, это пожелание озарений, пожелание такого состояния, опять же, везения, удачи, ясного мозга и наслаждения в жизни. Такое все сконцентрировано в едином слове. Так, вижу вот такие вот, вижу, Ужгород к нам присоединился. Вижу другие, так по именам некоторых знаю. Очень приятно всех видеть. Так, мы сейчас будем присоединять еще одного главного, соглавного, назовем так, участника, соведущую Светлану. Еще раз проверю, так, видно, слышно. Здравствуйте, здравствуйте. Азариган, добрый вечер. Кисловодск вижу, да, можете написать, кто. Отлично слышно и видно, прекрасно. Донецк есть, как-то Украина такая активная. Но вижу и по именам, что много и из России, и не только из России. Всех очень приятно видеть. Так, сейчас мы начнем подсоединять Светлану. Вот, так, вижу. Добавляю. Так. Рада приветствовать тебя, Илья. Светлана, вечер добрый, рад тебя видеть. Неделя прошла, у нас снова та неделя была семерка, число гармонии, а сегодняшнее число у нас получается 14, двойная гармония. Я так понимаю, у нас уже входит в привычку по воскресеньям встречаться в прямом эфире. Ну и с тобой, и я надеюсь, что это входит в привычку у многих наших зрителей. Ну, судя по тем отзывам, которые пришли, и мне, и тебе, и читал и в аккаунтах, и так общался с людьми, тема была интересна, мы не успели, там, не знаю, половины рассказать того, что хотели в прошлый раз, и я думаю, мы сегодня восполним эти пробелы. Приятно видеть. Ну, заметь, интересно, у нас было огромное количество тем, которые мы хотели поговорить именно в то воскресенье, да, но время изменилось, прошла целая неделя, и оказалось, что нам теперь хочется поговорить о чем-то другом. И вот я хочу здесь обратить внимание, что в этот раз, кроме приветствий, еще многие пишут место своего нахождения. Видимо, отреагировав на наши посты о том, что мы сейчас хотим поговорить, как оказаться в нужном месте. Я думаю, что нужное время у нас еще впереди, может быть, там через какое-то количество воскресений. Да, мы вспомним нашу вот эту формулу, тезис, да, удачи, везения, что быть в нужном времени, в нужном месте, в нужное время. То есть здесь у нас в этой фразе, если на первом месте стоит в нужном месте, мы немножко начали говорить про это в прошлый раз. Я там и про Мексику рассказал, ты рассказала какие-то свои моменты. Ну, сегодня у нас настроить внутренний компас. Вот как быть в таком состоянии, чтобы быть в нужных для себя местах, как оказаться в нужных для себя знаковых. Ну, мне интересно, что я здесь смотрю, и практически во всех городах, какие здесь пишутся, я была. С многими городами у меня связаны прямо глобальные части моей жизни. То есть, например, Тольятти я вижу. Я вижу Киев. Я думаю, что у тебя с Киевом много что связано. У меня много связано. Говорят, что меня плохо слышно. Я сейчас добавлю. А ну-ка, добавлю громкости. Ну-ка. Так, лучше слышно.
Раз, раз, раз. И Киев, у нас вон и Израиль у нас есть, у нас такая география обширная. Ну, Но я предлагаю сегодня не углубляться в собственные путешествия, так скажем, по близлежащим пространствам. Давай поговорим сначала о самых невероятных путешествиях, которые, ну, мало кто на Земле может похвастаться, что ему повезло там оказаться. Вот для тебя что стало таким местом? Я в прошлый раз рассказывал про Мексику, это действительно было фантастическое путешествие, но это не то. И вот я там еще не была. И, видимо, надо туда, надо. Но это не топ у меня, это не первое место для меня путешествие в Мексике, хотя оно очень сильно изменило мою жизнь, собрало целый пласт, дало какой-то такой толчок для чего-то нового, но есть одно путешествие, которое гораздо круче этого. И ты знаешь, у меня есть друзья, которые были в очень многих местах, они миллионеры, они могут себе позволить очень многое, да. Я думаю, охотиться в Африке, например, да, что они еще могут себе позволить? Они были в Австралии, они были в Новой Зеландии, расписывали мне, они были в Аргентине, ну, в общем, по всем, Канаде были, в общем, но, когда я называю то место, где я был, они подвисают, и да, вот это круто. Короче, это место, это Северный полюс. Вот действительно, я с кем не общаюсь. Перебью тебя на секунду буквально. Давным-давно, году так в 2006-2007, я брала интервью у Васильева. То есть, кто не знает, это человек, который написал музыку к Нордосту. То есть, уже, я думаю, что когда я говорю Нордост, все знают этот мюзикл. Но он написал еще много хорошей музыки, и в частности, Нордост это был их совместный проект. У них их дуэт назывался «Иваси». И, готовясь к эфиру, естественно, что мы стали немножко знакомиться до того, как включились камеры, и он так... Я был на Северном полюсе. На что я отвечаю, а я 2 раза. Да. Не, знаешь, то, что тебя не удивишь этим, это я знаю, потому что ты была и на Северном полюсе дважды. Еще ты кое-где была, ну ты, наверное, сама расскажешь. Но вот про Северный полюс действительно фантастическое путешествие. Причем, вот если говорить про внутренний компас, который должен быть правильно настроен, там был один такой момент допуска. Да, как бы готов ли ты на это путешествие? Я как раз тогда уже занимался практиками во времени. И вот пришло письмо от института, да, который занимается изучением времени. И там мне было такие 2 вопроса. От Института ритмологии. Институт ритмологии, да. Там было 2 вопроса. Первое, пришлите свои данные паспорта. И второе, сообщите номер своей одежды. Все. И потом я узнал, что кто начал задавать вопросы дополнительные, их начали отсеивать понемногу. Я только начал заниматься ритмологией, практиками времени. Меня это очень увлекало. Я был готов там, я думаю, куда может быть? Куда? Может в космос? Может это готовить для скафандра мне? Должен быть размер скафандра. Я готов и в открытый космос. Первый вот момент поймал себе, что хотела спросить, потом не буду ничего спрашивать. Я готов на все. Но про Северный полюс даже не подумал. И потом, оказывается, нам выдали куртки специальные, и мы попали на Северный полюс. Вот путешествие – это вот совершенная фантастика, вот именно движение во времени. Мы из Мурманска вышли на ледоколе, да, летом я в маечке стоял там на палубе. Через несколько там буквально даже часов, не дней, мы заходим в Баренцево море, уже осень. Потом врубаемся в ледовой панцирь, зима. Зима, смена времен дня, ночи, день тоже уходит, только полярный день, и мы приходим на эту точку. Фантастическое состояние, тогда... Ну и сама эта точка, она уникальна тем, что у тебя везде направление только на юг. Только на юг, то есть да, у тебя уже вообще нет никакой возможности попасть на север. Сходятся все меридианы на этой точке, да, и на этой точке идет прием времени. То есть этой точкой Земля летит по орбите и принимает время. Действительно, состояние мозга неописуемое. Нам рассказывал, с нами был Боярский, директор музея Арктики и Антарктики, известный русский. У него я позже тоже брала интервью. У кого ты только не брала интервью. И вот он нам сказал, что он был 36 раз на тот момент на Северном полюсе, и его тянет каждый раз, говорит, состояние эйфории мозга раскрытого, вот именно прием времени. Он так не называл это, но 36 раз он был там, и раз или 2, по-моему, только на Южном. Там обратная закрутка, там обратное состояние. Вот могу, в своей жизни я могу поставить галочку, я был на Северном полюсе.
Ну и, кстати, именно о том путешествии можно напомнить. Помнишь, у нас там были подростки, которые решили проверить, как работает переизлучение. Да, Кстати, напишите, вы уже заметили, как слово «счастье», переизлученное вами в прошлый раз, развернулось у вас? Так вот, ребята тогда, по-моему, они переизлучили шторм, да, или что-то подобное. да, решили поиграться, да. Ну и дальше это было совершенно чудесное проживание. Мне повезло, видимо, больше остальных, потому что у меня все хорошо с вестибулярным аппаратом. Да. Но то, как наши друзья ходили по ледоколу, Да. припадая к пакетикам, которые были аккуратно развешаны по всему ледоколу, ну, это было отдельное веселье. И дальше точно так же. Мы совершили ритмодействие, и шторм исчез, как будто его не было. То есть Команда он просто какая отвернул. определенная была. Что с командой был, ты не верили, что такое возможно. Да. То есть, казалось бы, простое ритмодействие, которое занимает всего несколько минут, и то, если ты медленно читаешь, а уже меняется вокруг все происходящее. Ну, если позволишь, я расскажу о противоположном путешествии. Буквально через год после Северного полюса мне повезло оказаться в Антарктиде. С точностью да наоборот, причем да наоборот все. И если... Ну, кстати, первое путешествие на Северный полюс, оно было интересно, что мы там путешествовали только женской командой. И вообще Северный полюс, он считается женским. А здесь я полетела в полностью мужской команде. У нас называлась «Миссия Мир. Летим в Антарктиду». И в этой мужской команде я натерпелась всего. То есть я вот в тот момент поняла, что такое экстрим, да, если мы говорим оказаться в нужном месте в нужное время. Это были совершенно отвязанные парни. То есть это были журналисты, это были экстремалы вот по полной программе. То есть что у нас там было? Во-первых, это люди, которые нарушали... возможно. Все не, да, то есть работу своего мозга они не считали главным в своей жизни, и поэтому они курили, пили, болели, вот все по полной программе. Причем, когда я им говорила, а в это время еще шел Великий пост, что интересно, когда я им говорила, что, ребята, ну сейчас же пост, они мне отвечали, что можно не поститься больным, кем-то, а военным и путешественникам. А мы, говорят, 3 в одном, мы сразу. Да. И военные, и путешественники, говорю, да, и еще и больные на всю голову. И поэтому самое сложное было в тот момент, когда мы уже летели в Антарктиду, когда мы летели туда, то есть просто, чтобы вы представляли, в Антарктиду можно либо на, опять-таки, ледоколе попасть, либо долететь на самолете. Самолет летит с самых южных точек, то есть он летит либо из Чили, либо он летит из ЮАР. Мы летели из Чили. Это маленький самолетик. Если этот самолетик не взлетел или он там упал, то вероятность того, что тебя оттуда достанут, но она очень-очень маленькая. Вот здесь как раз хочется сказать, что я выстраивала вот все, что могла. То есть я в этот момент переизлучала, потому что рядом не было ни одного вменяемого, на мой взгляд, человека. То есть что они сделали? По дороге туда они решили напоить наших пилотов. Дальше пилоты радостно пускали всех нас за штурвал по полной программе. И это все было так весело. И такое ощущение, что никто из них даже не отдавал себе отчет, что происходит. Зато, когда мы полетели обратно, нас предупреждали, ребята, нужно очень срочно вылетать. Ну, то есть в Антарктиде, находясь в Антарктиде, мы посетили чилийскую станцию, мы побывали в Русском православном храме. Сама по себе Антарктида, я была только на берегу. То есть, к сожалению, я не была там, где вот этот свежайший воздух, хотя и на берегу-то, собственно, там же ведь людей нет. Люди ничем не загрязняют это пространство. Чистейший, в том числе и пространство мысли, да. То есть там оно чистое, вот все от начала до конца, и даже там вот эти странные люди, которые туда попадают, да, они же маленькая песчинка. Еще, наверное, большая разница, все-таки это материк. То есть, когда мы попали на Северный полюс, это льдина. И ты постоянно перемещаешься. Да, и вот эта вот возможность бежать за полюсом, это тоже отдельное состояние. То есть, когда первый раз мы были на Северном полюсе, мы высадились на льдину,
И дальше вот ты держишь этот GPS, и ты в GPS видишь, вот сейчас ты на полюсе, а сейчас ты не на полюсе. Да-да-да. Я за полюсом носилась, наверное, полчаса. То есть я не знаю, сколько раз я за первый раз побывала на Северном полюсе, потому что льдина все время движется, Да-да-да. а Антарктида – это ж материк, то есть это твердь, это земля, очень-очень древняя земля. Мы видели там пингвинов, нам рассказали эту чудесную байку про то, что когда летят мимо самолета, пингвины падают и встать не могут. Ну, хочу сказать, что это все-таки байка. Но когда мы летели обратно, то есть нас уже предупреждали, что поднимается ветер, и нужно как можно скорее нам улетать. Наши бравые мужчины говорили, что им все нипочем, но когда мы уже потом летели и звучала аварийная сигнализация, мало никому не показалось. И вот мне было интересно наблюдать за этими смельчаками. А у нас же там все время рядом были камеры, там все снимали постоянно, потому что, ну, это же здорово, мы журналисты. Все забыли про камеры, все вцепились просто в свои кресла, вот с огромными глазами сидели и ждали, чем все закончится. Но здесь у меня была возможность отследить, чем мужчины отличаются от женщин. То есть надо сказать, что я в этот момент в панику я не впадала, головы я не теряла. Я просто постоянно начитывала все, что я только знаю, потому что мое желание было вернуться домой. И самое интересное, это вот уже к нужному месту в нужное время. После этого, как только мы добрались до Чили, я сказала: все, ребята, я с вами прощаюсь, я улетаю на первом попавшемся самолете, я просто улетаю в Россию, потому что все, что как бы запланировано, мы сделали, а теперь, извините, я уже здесь вообще не должна быть. Ну и последний подарок, который я им сделала перед отлетом, я, поскольку устала менять билеты, я увидела, что наша замечательная дружная команда не в курсе, какого числа они улетают. Они думали, что они улетают на день позже, чем был реально самолет. И если бы я им про это не сказала, то остались бы они в Чили, видимо, еще надолго. Ну, вот это, наверное, самое такое невероятное путешествие, Ну, в которое мне... У тебя экстремальное такое довольно. Да, при том, что, в общем-то, я вообще экстрим не люблю. То есть это еще отдельная тема, да, откуда берется экстрим, как он возникает. То есть это же выброс адреналина. Для чего экстрим нужен? И, по сути, люди, которые любят экстрим, они просто такие адреналиновые наркоманы, им надо вот это все время. А почему? Есть Потому такое? что... Чуть-чуть есть такое. Да. А потом у них и вырабатываются эндорфины, и поэтому они получают вот это вот удовольствие. И это все, в общем-то, достаточно химический процесс. И вернувшись с южного, не с Южного полюса, из Антарктиды, я узнала, что эндорфины женщины получают благодаря еде, например, тому же шоколаду. И поэтому я предпочитаю лучше я съем шоколадку, чем я буду попадать в какие-то экстремальные ситуации. Причем, как бы неважно, эти экстремальные ситуации со мной происходят или с моими близкими. Я считаю, что иногда лучше пусть все будет мирно и гладко, нежели вот с этими огроменными перепадами. Смотри, ну мы с тобой вот взяли такую некую ось выстроили. Путешествие на Северный полюс, где ты тоже была, и тебе есть много что рассказать. Да, мы и купались прям. Я еще на точке Северного полюса искупался. Ты устроила концерт импровизированный. Твоя группа под твоим руководством еще нам такое прекрасное зрелище подарила. Прям мало кто. Я не знаю, кто вообще над Северным полюсом на этой точке устраивал концерты. Это было очень красиво. Вот, мы выстроили такую ось, Северный полюс и Южный полюс, да. Если брать по центру, то есть такая опоясанная. Я догадалась, ты про экватор. Хоть ты и блондинка, но ты догадалась. Это экватор. Это экватор, тоже очень важная линия, важное очень место на Земле. И такой лайфхак, сразу кто не знает, нашим зрителям, что хоть раз в жизни стоит этот экватор, вот эту линию пересечь. То есть мы знаем, да, что по-разному закручивается вода, закручивается энергия в северном и в южном полушарии. И если ты хоть раз в жизни пересекаешь экватор, идет как бы перезагрузка твоей энергии. Ты начинаешь по-другому вообще жить в мире энергии, в том числе и в материальном мире, в мире своих эмоций и в мире денег. Вот у меня есть пример один очень классный. Есть у меня один товарищ, друг, бизнесмен, у него шел средний бизнес, так назовем. Средний, иногда скатывался в малый. В общем, сложно. Он в Россию переехал тоже из Украины, там производство наладил, и вот у него сложно. И вот, говорит, Илюха, что сделать? Говорит, я на Бали хочу лететь, и денег очень... Я говорю, а Бали где? Я там, Бали.
экватор надо пересечь. Я говорю, возьми один раз в жизни, пересеки экватор. Ты просто ощутишь, как у тебя в энергиях пойдет по-другому. И он такой, скрипя зубами, там что-то, ну, он с женой, как-то они хотели красиво, чуть ли не последние деньги, вот они полетели, пожили там, вернулся. Вот у него просто, у него в жизни, что называется, поперло по бизнесу, он в Москву переехал и просто сейчас совсем на другом уровне. И вот ничего случайного, он мне не звонил последних дней, может недель даже пару, за 10 минут до эфира он меня набирает, и мы с ним пару слов перекинулись. Что, как дела, что вот, а я уже думал, что я его этот... А ты, видимо, о нем уже начал думать или об этом да. примере. А у него такой локатор хороший, да, он ловит эти моменты. Вот, поэтому вот такой лайфхак. Экватор я тоже пересекал, я был в Африке, тоже было удивительное путешествие. И могу сказать, может быть, это не было в прямом в денежном эквиваленте настолько это, да, как вот у кого-то более во внешнем, да, проходит, да. У меня какие-то вот моменты вышли до того, что мне было доверено исполнить партию силы в одном очень известном спектакле. То есть у меня по энергии пошло вот развитие, ну, в сторону так называемой такой безъядерной, да, чистой энергии, может быть, связанной больше с космическими, да, с такими космическими потоками, вот так их назовем. Тут, кстати, Ну, слушай, это все-таки, мне кажется, из достаточно дорогих лайфхаков. Если, конечно, человек не готов пойти пешком, более того, прямо сейчас это вообще сложно сделать. А давай поговорим про другое. Чтобы вот так перемещаться, иногда говорят, что нужно, чтобы звезды так сложились. Более того, это я уже начинаю переходить ближе к небу, да, каждый из нас является, родился под каким-то созвездием, и в астрологии есть понятие знаков зодиака. И мне-то понятно, почему я так много езжу, потому что я думаю, что очень легко угадать. Я родилась под знаком Стрельца, и для меня любое перемещение, ну, это только радость, куда бы я ни мчалась. И поэтому мы сегодня хотели, дорогие наши уважаемые зрители, ну, сначала напишите, а вам нравится ваш знак зодиака? То есть я думаю, что совсем не 100% нас смотрящих стрельцы. И нравится ли вам ваш знак зодиака такой, как он есть? И хотели бы вы вдруг получить энергию другого знака? Пока отвечают наши зрители, я там просматривал чат, в общем, было прям несколько отзывов, что после перезвучения слова «счастье» изменилось состояние, там конкретно не расписывали, но вот видел отклик, что я сам эту неделю прожил, я тебе скажу, как-то в очень приподнятом состоянии и настроении. Я как-то обычно не заморачиваюсь ни на чем, но вот вместе со всеми я перезвучил слово Вот смотри, «счастье». мне интересно, пишут в основном те, кто пишут «стрелец», а дальше как-то просто кто-то палец ставит, вот пошли, да, вы пишите обязательно, какой у вас знак зодиака. Дева, стрелец очень нравится. А ты видишь чат, Светлана, ты видишь чат, да? Да. Сегодня я его вижу, мне повезло. Да. Ага. Ну вот у нас такой разброс по небу. Угу. Стрельцов прям много. Стрельцов. Дев было, несколько дев было. Я там видел и Водолея, тоже девы. Ну, пока вот пишут, я вот тоже скажу, я там же говорил, что прием больше такой космической энергии, у меня тоже мысль уже была о том, что путешествовать можно не только по планете Земля, можно путешествовать по небу. Козерог вот у нас был, Рак, вот у меня созвездие, последний день Рака, я такой на перепутье, еще Рак, уже почти Лев, но еще Рак, я вот прям между. И все-таки, когда тебя спрашивают, ты говоришь, что ты больше Лев? Слушай, ну я могу сказать тебе, знаешь что? Что вот то, что мы сейчас про что расскажем зрителям, я эту практику прошел, я пропутешествовал. То есть есть практика, опять же, практика ритмологическая, практика из времени. Мы говорили в прошлый раз, что у всего есть ритм, да? У звезды, у неба, у человека есть ритм у каждого знака. И можно, используя вот эту возможность, можно перейти на другой знак зодиака, прожить и как будто бы поменять шлем реальности. Это абсолютно реально. Я тебе скажу, более того, мне кажется, что когда мы говорим именно о знаках зодиака, да, это не физическое влияние звезд, а это уже наработанные эгрегоры этих знаков зодиака. Согласен. То есть, когда астрология формировалась сама по себе, да, в этот момент звезды были определенным образом. То есть я, например, если бы родилась 2000 лет назад, я бы родилась непосредственно под влиянием звезд созвездия, которое объединено в знак зодиака Стрельца. Через 2000 лет мы уже рождаемся под другими звездами, но за 2000 лет столько туда наработано, ведь есть целые страны, которые живут по знакам зодиака. То есть без составления гороскопа ты ничего не сделаешь. Ты новое дело не начнешь, ты замуж не выйдешь, ты вообще
ничего не можешь сделать. И за эти годы туда уже столько нашей человеческой энергии вложено, что, естественно, на нас начинают влиять и сами названия, и как бы сама вот эта этикетка. Я стрелец, я близнец. И человек уже так или иначе начинает с этой энергией взаимодействовать. Особенно, когда это происходит, то есть как только мы про это узнаем, начинаем себя примерять, и постепенно наша жизнь попадает именно в эти рамки. Я бы так сказала. Хотя, когда Евдокия Дмитриевна Лучезарного начинала свои школы, в это время она занималась астрологией, и сама она астроном, и она занималась астрологией, много общалась с астрологами, и я сама в том числе занималась составлением натальных карт. Карту ты уже, прочитав их 100, 200, 300, а у меня была возможность вот такой практики, ты можешь о человеке рассказать очень многое. То есть при всем при том. Но вот уникальность методики вот, ритмологической в том, что у тебя ты можешь уйти от этой предопределенности. Да, астрология, натальные карты, все это круто, оно все может тебе и предсказать, да, и показать, да, что тебя ждет. Но вот это, у меня, кстати, вот сразу просто ты проговорила про астрономов, про астрологов. У меня была на одной из моих там тренингов была занимающаяся ритмологией, но она астролог. И она немножко так пришла скептически, и мы всей группой переходим на знак Водолея. Перерыв, она подходит ко мне вот с такими глазами, говорит, я даже вообще близко себе не могла представить. Это невозможно понятийно передать, это прожить надо. Реально у меня были люди, которые приходили вот с такими глазами, они перешли на знак зодиака своей мамы, у меня была девушка, и она говорит, я с ней больше ссориться не буду никогда. Потому что я увидела мир ее глазами, ее чувствами, ее мироощущения. Ну, ты попадаешь в эгрегор этого знака, вот эти все энергии, накопленные в этом знаке, вдруг они становятся тебе родными и знакомыми. Да. И я хочу сказать в этом отношении, что, наверное, если бы не вот эта ритмопрактика, если бы не ритмомера знаки зодиака, то я бы вряд ли смогла вот так вот сидеть и с тобой просто разговаривать. Потому что однажды я нашла такой диалог, где мне задали вопрос, Светлана, ты почему детей не рожаешь? Я говорю, потому что вот нужно же все очень хорошо спланировать, родится у меня какой-нибудь рак, что я с ним делать буду? То есть для меня именно рак это было какое-то совершенно непонятное, неприемлемое, непринимаемое мною созвездие. И человек-рак, но это уже однозначно сразу для меня было нет. А если, путешествуя по всему зодиакальному кругу, попадаешь в этот знак, оказывается, что там есть огромное количество плюсов. И вот то, что ты говоришь, ты совершенно по-другому воспринимаешь этот мир. То есть он другого цвета становится, другого вкуса и другого запаха. То есть все вот мои стрельцовские вот эти наработки, когда ты можешь в любой момент все бросить, оставить и улететь. То есть тебя ничего не стоит, тебя ничего не держит, ты никогда не будешь внутри себя это крутить. Ты уходишь и все, ты за собой сжигаешь все мосты. То есть у тебя все самое лучшее впереди. А то, что было сзади, тебя вообще нисколько не интересует. И вот здесь оказывается, что мир-то совсем другой. Ну и вселенная тебе или вселенная, или ты сама так выстроила, тебе подарила сына, который под созвездием рак родился. Тебе как бы это знакомо, не только ты сама проходила. Раз-раз, а видно, слышно, Светлана? Чуть-чуть. Слышно и видно. Мне показалось, что ты немножко подвисла. Я куда-то зависла, да, куда-то улетела. Да, сразу, как только сказала, сразу выпущенная стрела улетела. Я вот несколько слов добавлю. Я вот между раком и львом, и я родился, да. Я проживал, когда знак льва, чем полезно прожить вот эти знаки. Не просто, что ты ощутишь и увидишь мир другими глазами. На каком-то знаке тебе легче и кайфовее, и проще решать какие-то задачи. Например, я когда перехожу на льва, и я на льве, я очень бесконфликтно, спокойно, ни с кем не ссорясь, отстаю свою позицию, как бы не ущемляя других сторон, но это вообще идет легко. Лев, вот реально, он он лев, да. На стрельце, я же как ты рака, я к стрельцу я не относился так с предубеждением, как ты, но я пошел на стрельца, мне было интересно, слушай, какой это работяга, работоспособный, и знак, люди, рожденные под этим знаком, насколько они любят работать. Я себя не узнавал, я не могу сказать, что я очень такой прям работящий трудяга. Вот
вот слушай, ты любят работать, сказал как-то вот совершенно нерадостно, я бы так сказала. Не-не-не-не-не, я зашел туда, Да, трудоголики. Да, а что делать? не-не-не, я получил огромное удовольствие. Я до того, как туда шел, для меня вот любить работать было не очень понятно, да, чтобы много работать. И тут ты не ощущаешь ее как работу, а как удовольствие. Я под Стрельцом кайфанул от множества каких-то дел. Вот Водолеем было совершенно другое состояние. В общем, если эта практика, пройти и прожить все знаки, ритмомера называется могущество. Ты реально становишься в 12 раз более могущественный после путешествия по всем знакам зодиака. Там, кому интересно... Ну и давай скажем, что вот как раз Лифтбук, это вы можете приобрести ритмомеру могущества, сами прочитать, сами проделать. Если будет что-то непонятно, обращайтесь. Хоть я, хоть Илья с удовольствием вам расскажут. И я думаю, что не только мы. Тем более там есть очень тонкие такие моменты практики. Вот мы в прошлый раз уже делали практику переизлучения, упоминали практику уплотнения, разуплотнения, то есть какие-то можно качества от знака, желаемые можно к себе притянуть. Нежелательное, как мнительность, например, у рака. Или то, что он хочет спрятаться, да, вот эти какие-то моменты, там, упрятавшийся от ловли, боящийся жара, да, вот он такой, он рак, потому что стрелец, вот он стрела. А рак, он же в панцире, он задний ход, поэтому вот эти качества в себе можно разуплотнить и убрать, а притянуть, наоборот, какие-то желаемые. И так с каждым знаком. Это удивительно интересная работа. И работа, видишь, про стрельца проговорил, что это работа с такой легкостью. Вот, это такое ритмодействие, да, такая практика, в которой ты реально, путешествие по знакам тебе принесет не меньше удовольствия, чем по планете Земля. Ну и все-таки давай возвращаемся на нашу Землю. С небес на землю. Я предлагаю еще одну тему затронуть. Путешествовать мы можем разными способами. Путешествие у нас может быть по железной дороге. Оно однонаправленное, то есть это когда ты не можешь свернуть. Еще более яркие проживания происходят в метро. И у Евдокии Дмитриевны Лучезарновой мы в книгах читаем, что это отображение нашей ленты прошлого. То есть прошлое – это то, что с нами уже произошло. Это то, что мы по факту, конечно, можем изменить, но это именно используя ритмометодики. А так оно уже было, мы про него уже все знаем, и мы уже вот мчимся по этим рельсам. Кроме того, когда мы погружаемся в метро, еще речь идет о кармических проживаниях. То есть это достаточно серьезная наша карма. Дальше мы можем перемещаться на автомобилях, либо на водном транспорте. И тогда это идет как отображение ленты настоящего. Ну, либо мы можем лететь на самолетах, и тогда это лента будущего. Самолет может передвигаться во всех направлениях, да, он может менять высоту, и поэтому именно на самолете мы можем больше всего планировать наше будущее. Но я предлагаю начать с самого первого. Метро и поезда. У тебя что-то с этим связано? Мне всегда было очень интересно, когда едешь на поездах, ты встречаешься с неслучайными людьми. Более того, у меня были ситуации, когда вот как в фильмах, то есть когда это в фильмах показывают, кажется, вот больная фантазия сценариста. Но останавливаются два поезда друг напротив друга, ты выходишь, из этого поезда выходит человек из твоего прошлого, с которым ты не виделся 1000 лет. Вы за 15 минут, вот это пока стоит, у вас происходит какая-то развязка ваших отношений, и вы дальше разъезжаетесь в разные стороны. То есть то, что происходит в поезде, практически все встречи, какие у меня там происходили, они были знаковые, и чаще всего они у меня не разворачивались потом на будущее. Они именно помогали мне разобраться с какими-то моими прошлыми грехами кармическими. Я замечал, и думаю, не только я, многие очень замечали, что в поезде люди легко открывают друг другу душу, рассказывают чуть ли не всю свою жизнь. То есть прошлое, вот на этой, назовем ее ленте, да, так есть такой термин лента, на этом виде транспорта, да, который действительно однонаправлен. Да. Прошлое мы можем свое отношение изменить, да, но эти события уже как бы они уже произошли. Вот, и сам я, не могу сказать, что он души открывал всем подряд, но и видел эти разговоры неоднократно. И могу сказать такой момент, пока тебя слушал.
У меня есть один текст, одно произведение, которое там уже где-то на финише и почти готово к выходу. И есть такое, когда ты входишь в художественное произведение, твои герои начинают жить своей жизнью. И у них тоже какие-то моменты из прошлого, какие-то кармические глубинные вещи, и они встречаются в метро. Я на это даже не могу влиять. Они встречаются в метро, сюжеты закручиваются вот под землей, вот эти вот поезда. Как ты сейчас описала, 2 поезда встало, и 2 человека. У тебя в реальности это было? У меня в моем виртуальном мире книги, я это увидел просто. Как 2 человека взглядом встречаются из 2 составов метро. И у них у них все меняется. Именно из прошлого идет вот такая стыковка. Ну, у меня в таком художественном больше варианте, но тоже... То есть, когда я говорю больная фантазия, это они живут своей жизнью, видимо, об этом тоже надо будет когда-нибудь поговорить. Ну, я все-таки надеюсь, что моя фантазия ближе к здоровой. Ну, тут, знаешь, тонкая грань между гением. Не называю себя гением прям впрямую, но тема у нас гениев тоже была, и я в эту сторону стараюсь стремиться, чтобы написать что-то такое захватывающее. Ну, а мне всегда нравилось перемещаться на автомобилях, и мы с тобой в анонсе это озвучили, у каждого из нас стаж уже 10 тысяч дней и больше, водительский стаж, и мои путешествия на автомобиле это сотни тысяч километров, от Иркутска и до Прибалтики, от Прибалтики и до Крыма, то есть практически всю нашу необъятную страну, За рулем. плюс пол Европы. За рулем. Да, я проехала за рулем, причем мой самый длинный перегон, когда я была одна за рулем и больше никто за руль не садился, длился 96 часов, ну там с небольшими остановками, а без остановок 37 часов мой рекорд. Это когда я сидела за рулем и ехала. То есть без того, чтобы лечь поспать. То есть понятно, что какие-то бытовые нужды решались в процессе, ели мы не останавливаясь, ну и так далее. И здесь у меня очень много наблюдений, поскольку практически все мои перемещения, они уже происходили после того, как я познакомилась с ритмометодом, после того, как я впервые открыла книгу. В этот момент это была самая первая книга, других книг еще не существовало. Даже я не помню, была ли уже книга. То есть было такое время, когда ритмы просто переписывались от руки. И поэтому мы их знали наизусть. Нет, уже была книга. И книга эта называется «Ритмы нового века». То есть я очень хотела показать эту книгу, но я у себя не нашла последнее издание этой книги. Поэтому я могу показать только вот «Ритмы нового века», но они, к сожалению, перевернуты. Но вот так выглядело. И посмотрите, да, здесь именно был знак, и все это у нас было среди звезд. То есть так или иначе. И вот в этой книге был ритм, благодаря которому вот это первое мое путешествие, оно, в принципе, хорошо закончилось, так скажем. То есть в тот момент был ритм, который звучит так: уверенность в вере, умеренность в мере, устойчивость в стойле, воинственность в бойне, молчание в тиши, вмещение в нише, стремление в движении, полетность в скольжении. И вот я думаю, что именно стремление в движении, полетность в скольжении и дало нам возможность сделать то, что мы сделали. Постараюсь очень кратко, но придется какие-то вещи дораскрывать, потому что иначе непонятно, почему это было совершенно невероятное путешествие. С удовольствием тебя послушаю. Ну, во-первых, в машину нас село 5 человек. Из них у меня был самый большой водительский стаж, то есть это порядка несколько месяцев. Дальше был человек, у кого есть права, но за рулем он не сидел, остальные прав не имели. Это был 94-й год, это был октябрь месяц, Урал. В это время на Урале уже выпадает снег. На нашей машине была лысая резина, но нам все непременно нужно было доехать до Санкт-Петербурга. И мы, погрузившись в машину, гордо двинулись вперед. Мы отъехали буквально, может быть, прошел час или два, но мы начали приближаться к перевалу. То есть почему Урал? Да, потому что там вот такая дорога. Чтобы тебе проехать, тебе надо сначала ехать наверх, а потом спускаться вниз. И подъехав к перевалу, мы обнаружили, что снегопад полностью перекрыл движение. Стоит огромное количество грузовиков. И просто как бы ехать невозможно. Они буксуют, они наверх вот по этой горке проехать не могут, машин уже достаточно много, и перескочить вот этот перевал невозможно.
пробка формируется, пробка снизу уже там подпирают и так далее. И вот тогда мы начинаем читать этот ритм. Я не знаю, сколько раз мы его прочитали. Мы его читали многократно. Но тут стало твориться невероятное, потому что наша машина стала всем мешать. И выходили мужчины из других машин и просто на руках нашу машину переносили. И мы прорвались через этот перевал. Нас было вот всего проехавших в ту ночь, ну, машин 5-10 от силы. То есть нас на лысой резине просто вынесли на руках. А дальше мы спускались вниз. А теперь представьте, все то же самое, только что прошел снег, соответственно, очень скользко. А там спускаться нужно по такому, ну, серпантину, не серпантину, но ты едешь, у тебя с этой стороны скала, а с этой стороны у тебя обрыв. То есть, прямо скажем, более страшной дороги в моей жизни не было. Но в тот момент я поняла, что если ритм выстраивает твое движение, то тебя могут вот так вынести на руках. А дальше я хотела бы, да, то есть, и когда мы едем, еще интересно, да, что когда мы передвигаемся на машине, в любом случае речь идет о ленте настоящего, а также о наших сердечных отношениях. То есть, и это тоже очень интересно, и это именно знак. Поэтому, если вы с кем-то едете в одном автомобиле, обратите внимание, что у вас происходит. То есть, это тоже отдельная тема, на которую можно очень долго разговаривать, но здесь я хочу... То есть, мы в прошлый раз с вами говорили о знаках, о собственной траектории. Вот я хочу задать вопрос. Ситуация. Вы едете с человеком, вы его сажаете за руль, и он разбивает ваш автомобиль. Неважно, мужчина вы или женщина, вы бы создали семью с этим человеком после такого происшествия. Напишите, пожалуйста. При этом человек вам очень нравится. То есть это когда мы говорим, как продвигаться по знакам, да, и что вы делаете в такой ситуации. Вот буквально час назад ко мне, мы встретились с девушкой, и она мне стала рассказывать, что она встречается с парнем, у них вот уже месяц отношения, и сейчас все вокруг стало рушиться. Она говорит, я же понимаю, что это ему какой-то знак идет. То есть с него 2 раза взяли штраф за неделю, у него там что-то с машиной случилось, она разбила его телефон, она разбила его компьютер, у него отобрали, или там почти отобрали права. В общем, вот ком катится, и что-то происходит. И она говорит, это ему какой-то знак. Вот как вы думаете, какой это знак человеку? Если человек, находясь рядом с вами, начинает портить ваши вещи, ну, и вот как, например, садится за руль буквально на 15-20 минут и разбивает ваш автомобиль. Как бы вы поступили в этой ситуации? Ну, вот Илья, ты бы как поступил? Слушай, ну я как-то... Первая моя реакция, я бы еще посмотрел на какие-то дополнительные моменты. Я бы вывод не сделал только из этого, я бы еще что-то посмотрел бы. У меня было точно, тут многие пишут, точно нет, точно 100% нет. Я бы думал, нет, подождите, пункт первый, он вам очень нравится, этот человек. Очень нравится. То есть, я понимаю, здорово, легко по знакам рассуждать, когда тебе человек нейтрален. А если тебе все в этом человеке нравится, у тебя все замечательно, у тебя там, я не знаю, искры из глаз. Или что там, сейчас модно говорить, бабочки в животе. Вот, я тебе сейчас скажу, как у тебя же вопрос был, стал ли бы ты создавать или стала ли бы ты создавать с ним семью. Я бы выбрал промежуточный вариант. Я бы с этим человеком бы выбрал какое-то взаимодействие, но не на таком штампованном в паспорте состоянии. Вот так я бы сказал. Я бы посмотрел какой-то промежуточный вариант, ближе взаимодействия, но пока семью бы не создавал. И смотрел бы, он мне нравится, я бы его не отпускал от себя, что вот он разбил мою машину, все, пока. Я бы так не поступил, но я бы посмотрел дальше, но сблизился. Подожди, а если бы человек тебе сказал, нет, дорогой, или в ЗАГС, или расстаемся? Ну, мне так не говорят. Ну, собственно, ты уходишь от вопроса. Нет, я говорю, я выбираю промежуточно. Жить надо между. Я выбираю между 2 вариантами. Или полностью разрыв отношений, или семья. Я бы взял промежуточный посмотреть. Я бы так. Не разрыв точно. Не разрыв. Я бы посмотрел, да. Тем более, если мне человек нравится. И постарался бы ритм скорректировать бы ситуацию. Вот это
следующее. Да, в такой ситуации, если по знакам вы видите, что что-то не так, все происходит кувырком, то главное, что вы должны понимать, что вам придется все это ритмокорректировать. А дальше, насколько по времени вас хватит. Да, то есть насколько хватит ваших бабочек в животе, чтобы все это ритмокорректировать. Или в какой-то момент вы скажете: все, закончилось, мое терпение лопнуло. Но это однозначно, да, когда начинаются вот такие, даже это же по факту знаком не называется, это антизнак. Ну, так и пишут, да, так и пишут наши зрители. Да. То есть, когда начинаются антизнаки, это не значит, что нужно срочно бежать оттуда, сделав огромные глаза. Нет, можно остаться, но ты должен понимать, что ты остаешься за счет времени своей жизни, либо за счет ритма времени, если ты умеешь применять какие-то ритмодействия, ритмопрактики. Ну и еще одну успеем затронуть ленту? Успеем ленту, да. Я сейчас несколько слов скажу, не буду так развернуто говорить про ленту настоящего. Я тоже очень много провел времени за рулем. Разных было много ситуаций. Мы в прошлый раз затронули, что мне пришлось из машины выскакивать, которой не стало. То есть тут как раз вот это тоже момент конкретного такого антизнака и подсказки, что ты уже от своей траектории в ленте настоящей, ты в своем настоящем что-то делаешь не так. Задумайся, если у тебя, то есть вот такие прям жесткие подсказки. Но анализируя вообще все свои путешествия, я скажу, что на ленту будущего, на самолеты, да, двигался на автомобиле по Европе, по ближней, да, там Венгрия, Чехия, какие-то еще страны. Вот, на поездах двигался, были самолеты, но меньше, гораздо меньше. И вот последнее время очень много перелетов. Я вот сместилась туда, то есть какое-то вот простраивание своего будущего и пробросы в будущее. Их сейчас больше. Надеюсь, что с прошлым я уже в основном разобрался. Ну и здесь тоже, да, хочется всем нашим зрителям пожелать, что если вы садитесь в самолет, не забывайте, что это место, где вы можете пробросить свои желания вперед. А если вы это еще и переизлучите, то это произойдет гораздо быстрее. И здесь мне хочется рассказать о том, как я переизлучила. То есть однажды я летела на съемки. Мы снимали фильм «Дорогая секунда» это у нас спектакль, а это было «Танец секунды». Да, вот. Да. Мы летели в Швейцарию, причем на самом деле это была поездка выстроенная идеально. То есть мы летели бизнес-классом, нам приготовили 5-звездочные гостиницы. Всю эту поездку организовывал посольство Швейцарии в России. То есть для нас вот все было открыто. И мы, когда туда летели, это было совершенно какой-то космос, потому что мы побывали на фабриках часов. Меня обвешивали часами, каждый, который стоит, там, не знаю, сколько миллионов евро, а на меня вешали их вот так вот, просто редком. Но человек, с которым мы находились, то есть продюсер, тебе, кстати, уже пишут, да, что вот вы попробуйте себя в роли продюсера. Нет, друзья, Илья не продюсер. Продюсер – это совершенно отдельная профессия. Вот продюсер, который с нами там находился, она вела себя не очень корректно. И поэтому у меня остался такой очень странный осадок. При том, что вот все было замечательно, но во взаимоотношениях с людьми, с принимающей стороной возникали неудобства. И я лечу обратно и думаю, ну вот все, надо переизлучить. Встреча с продюсерами центральных каналов. Это к разговору, что если вы будете использовать переизлучение, не забывайте о том, что нужно правильно формулировать. И я думала, что ну это как минимум Эрнст придет и скажет: Светлана, ты мое все, приходи ко мне. И я поняла, что у меня полностью развернулось переизлучение, а это было в октябре месяце. В декабре, то есть в конце ноября я встретилась с продюсерским центром, с которым я до сих пор работаю. Это продюсерский центр Телетур. Кстати, если хотите, подписывайтесь на их аккаунт. И 25 декабря, то есть люди, кто, в принципе, в телевизионном бизнесе, они понимают, что за 20 дней не только, то есть чтобы снять пилот и запустить программу, это должны звезды сойтись совершенно каким-то безумным образом. Потому что 25 декабря на ТНТ вышла наша первая программа с Амаяком Акопяном «Ничего случайного». Да, помню. Я даже был причастен некоторым образом.
Да-да-да. Да, и, соответственно, у нас еще 10 минут. Я, во-первых, хочу все-таки показать книгу, которую мы не показали в прошлый раз. Друзья мои, книга называется «Соприулет». Или вот Если у такая. вас... Или Да, вот... еще вот такая, а еще она бывает желтенькая, у меня розовенькая, а еще она есть, в общем, она есть в 5 цветах, но именно в этой книге есть те самые хладостеи, которые позволят вам переизлучить все, что вы захотите, и получить любой результат. И опять-таки, друзья, все, кто не хочет сейчас с нами экспериментировать, могут включаться. На этом наш экипаж прощается с вами. Доброго вам пути! А те, кто хочет, остаются. И сегодня мы хотели предложить вам переизлучить путешествие. И дальше посмотреть, как это слово путешествие развернется именно у вас. Илья, я еще раз благодарю тебя за эфир. Я думаю, что все, кто к нам присоединился, они не пожалели, что им понравилось быть с нами. Ну а сейчас, на мой взгляд, самое интересное. Светлана, я тебе очень благодарен. Знаю тебя уже не год, не два и даже не 10 лет. Ну, слушай, я всегда твои истории, какие-то новые ракурсы, новые нюансы. Огромная тебе вот, огромная благодарность. Думаю, и от меня, Все, и от наших переизлучай, а то зрителей. уже... Все, я остаюсь с нашими зрителями. Светлана, хорошего вечера. Вся в сердечко. Так, наши дорогие зрители, я буквально в 2 словах подведу вот итог по путешествиям. Естественно, есть еще такая практика, как коридоры. Мы сейчас уже не будем туда идти, когда все выстраивается с огромной долей удачи, успеха и вообще везения. И хочу еще подытожить вот по самим путешествиям, что бывает ты сам выстраиваешь, да, уже с помощью каких-то приемов из времени, может других практик, ты сам себе выстраиваешь путешествие. А бывает, что ты уже что-то в прошлом у тебя произошло, и ты понимаешь, зачем ты тут был. Ты это дособираешь, ты это, ну, есть такая практика, да, сбора на нить. То есть ты осознаешь, зачем и где ты был. В принципе, когда ты делаешь эти действия, ты выходишь на разумное взаимодействие со Вселенной. Человек гораздо более могущественное существо, чем иногда он думает, и мы себя ограничиваем. А сейчас вот это наша ритмопрактика. Я очень свободолюбивый человек, поэтому тут свобода выбора у каждого. Тут можно в ней участвовать, можно нет. Что мы сейчас сделаем? Я уже рассказывал в прошлый раз, что у каждой буквы есть ритм. Кто занимается ритмометодом, это знают. Но ритм есть в энергии, мы в прошлый раз переизлучали. Читали ритмы букв в энергии. Сегодня мы прочитаем ритмы букв в пространстве, так называемые ритмы хладостей. Меня просили, что у нас участвовали новички, не очень быстро читать, поэтому, так уже за временем слежу, буду читать не очень быстро. Что мы делаем? Мы переизлучаем слово путешествие, то есть читаем ритмы каждой из этих букв на ритмохладовид. Может быть, новички сидят рядом с теми, кто занимаются, тогда можно вот эту книгу «Соприулетка», да, открыть на странице 250. И приступаем. У кого нет, я буду не быстро читать, можно за мной повторять. Хладостея Пир. Пир игрой прос, признал разные призы, призма приняла. П-пи-п. Хладостея Уир. Уникум учредил, универсум уир. Умело курирует Удя. У-уи-у. Хладостея Тир. Тир тороида, тип времени, тиражировал Тамара Достея. Тик-тир, Т-ти-т. Хладостея Еир. Если феерия корни корректирует, еирность интересы единит. Е-еи-е. Хладостея Шир. Ширма широты мышления, шиком совершения, шуршит ше сбором. Ше-щи-ше. Хладостея Еир. Если феерия корни корректирует, еирность интересы единит. Е-еи-е. Хладостея Сир. Сир подсказки, сирены спросил. Силу подсветки, сирене срастил, с сбором. С-си-с. Хладостея Тир. Тир тороида, тип времени, тиражировал Тома Радостея. Тик-тир, Т-ти-т. Хладостея Вир.
Виртуальный вировир виртуозно водрузил оживляемый винир. Вивир – вибрация, в. Хладостея и ир. Извлечение излучения искрометностью ирлем. Интонирует эрудицию и нервации ритма интеллекта. И. Хладостея еир. Если феерия корни корректирует, еирность интересы единит. Еи. Я тоже с вами прощаюсь. Я вам желаю самых фантастических, самых увлекательных, знаковых, насладительных путешествий по планете Земля и не ограничивайтесь пределами нашей планеты. Всем хорошего дня, всем самых красивых разверток.